Здравствуйте! Сегодня поговорим о том, как правильно посадить ель на участке. В первую очередь нужно выбрать место для посадки ели. Для этого выбирайте слегка затененное место или место, где нету прямого палящего солнца. Посадочную яму копаете в 1,5-2 раза больше, чем размер корневого комка. Чтобы ель прижилась и в дальнейшем хорошо развивалась, нужно приготовить почвенную смесь для посадки. Ель любит рыхлую и слегка подкисленную почву, поэтому нам потребуется песок, старая перепревшая хвоя для кислотности и верхний слой почвы из посадочной ямы. Удобнее всего смесь готовить прямо в посадочной яме. Для этого берем одну часть старой перепревшей хвои, одну часть песка, желательно речного, и 2 части почвы с верхнего слоя ямы. Насыпаем все это слоями в посадочную яму и тщательно перемешиваем. Лишнюю почвенную смесь из ямы выбираем и оставляем только такую часть, которую нужно для правильной установки на ней саженца ели. Корневая система ели находится высоко, поэтому корневую шейку нельзя заглублять. Для этого в посадочной яме оставляем такое количество почвенной смеси, чтобы корневая шейка елки ни в коем случае не заглубилась. На оставшуюся в яме почву ставим ель с корневым комком. Саженец устанавливаем так, чтобы корневая шейка саженца находилась чуть-чуть выше уровня земли. И теперь оставшуюся смесь засыпаем в яму вокруг корней. Утаптывать приствольный круг не надо, чтобы не заглубить корневую шейку. Оставляйте все как есть в рыхлом состоянии. После полива земля сама усядется. Заполнив посадочную яму землей, вокруг саженца нужно сделать лунку. Тогда при поливе в ней будет удерживаться вода. Ну и после посадки обязательно поливаем водой, чтобы вся земля вокруг корней плотно улеглась. Растения поливаем как под корень, так и по кроне. Теперь, когда земля немножко уселась, нужно подсыпать землю и окончательно сформировать вокруг саженца лунку. После этого надо замульчировать приствольную часть елки. Для мульчи использую смесь из старой перепревшей хвои, опавшие шишки, сухие хвойные ветки, или же можно использовать сосновую кору. Такая мульча поможет удерживать влагу и обогащать саженец питательными веществами, а также закислять почву, что немаловажно для елки. Все, елка посажена, осталось только правильно за ней ухаживать.